Якутия – уникальный край. Природа щедро наделила эту суровую землю своими сокровищами. Среди природных богатств особое место занимает уголь. Самые мощные месторождения каменного угля расположены на юге республики. В августе этого года отмечается 55-летний юбилей с начала освоения угольных месторождений Южной Якутии. Первооткрывателями Нерюнгринского угольного месторождения были Галина Лаксдина, Ольга Трещалова и Лазарь Минкин. Много сил и энергии внесла в детальную разведку геолог Саима Софиевна Каримова, награжденная впоследствии золотой звездой Героя социалистического труда. Пласты, открытые геологами, получили названия «Пятиметровый» и «Мощный». Они и сегодня, спустя более полувека, составляют основные запасы разреза Нерюнгринский и являются стратегической основой крупнейшего угольного предприятия Якутии, открытого акционерного общества «Холдинговая компания Якутуголь». Холдинг «Якутуголь» – это угледобывающая компания с производственной мощностью по добыче угля 8,9 миллионов тонн, расположенной в республике Саха-Якутия. В состав общества входит 3 горных предприятия – филиал «Разрез Нерюнгринский», «Разрез Кангаласский», шахта Джибари-Кихая. Открытое акционерное общество «Холдинговая компания Якутуголь» разрабатывает 3 одноименных месторождения, расположенных в 3 обособленных районах республики. В центральной части Якутии – Кангаласская, в восточной части на берегу реки Алдан – Джибари-Кихая и на юге – Нерюнгринская. Северные предприятия «Разрез Кангаласский» и шахта Джибари-Кихая обеспечивают угольным топливом коммунально-бытовые предприятия и предприятия агропромышленного комплекса центральных и северных районов Якутии. Основное угледобывающее предприятие холдинговой компании «Якутуголь» «Разрез Нерюнгринский» благодаря своему географическому положению с развитой инфраструктурой, обеспеченностью запасами востребованных коксующихся углей является основной стратегией Якутугля. В едином комплексе с разрезом находится автобаза технологического автотранспорта и обогатительная фабрика Нерюнгринская. Концентрат коксующегося нерюнгринского угля К9 высоко ценится металлургами как на внутреннем, так и на внешнем рынках за показатели. Благодаря своим высоким качественным показателям нерюнгринский концентрат коксующегося угля занял достойное место на японском рынке металлургических углей, став в один ряд с лучшими марками австралийских и канадских коксующихся углей. Доля нерюнгринского угля марки К в импорте японских металлургических компаний сильно коксующихся углей в среднем составляет 7-10%. Это довольно высокий показатель для одной марки угля. Японские металлургические компании остаются постоянными клиентами Якутугля. Ежегодно чуть более половины реализуемой продукции поставляется на экспорт. Более чем за 20-летний период работы компании на азиатско-тихоокеанском рынке поставлено в общей сложности более 95 миллионов тонн нерюнгринского угля, в том числе около 70 миллионов тонн коксующегося угля. Особые чувства волнения наполняют сегодня угольщиков Южной Якутии. От многочисленных дат и юбилеев, которыми, к счастью, наполнена жизнь холдинговой компании «Якутуголь», есть 3, которые выглядят как-то солиднее и весомее других. Это 40-летие образования самого Якутугля, 55-летие освоения угольных месторождений на юге нашей республики и, наконец, в 60-й раз шахтеры России отмечают свой профессиональный праздник. А все начиналось 28 марта 1966 года. По результатам командировки специалистов управления угольными шахтами Норильского горно-металлургического комбината Министерством цветной металлургии СССР был создан приказ о создании треста «Якутуголь». В его состав вошли шахта Сангарская, рудник Джибари-Кихая, карьеры Кангаласский и Зырянский. Так открылась первая страница предприятия. 4 августа 1966 года прошло первое рабочее совещание треста. Оценив значимость подобного предприятия в Якутии, Министерство угольной промышленности, куда передали трест Якутуголь, поставило первый план добычи угля в 1 миллион 385 тысяч тонн угля в год. Для выполнения поставленной задачи новое руководство занялось прежде всего укреплением кадров специалистами по горному делу.
В далекую Якутию направили своих выпускников Свердловский горный, Иркутский политехнический и Кемеровский институты, Московский институт народного хозяйства, Сельчанский горный техникум. Первый год якутские угольщики блестяще справились с заданием, сдав план на 108%. Шло время, рос авторитет треста «Якутуголь» не только в стране, но и за рубежом. Налаживались партнерские отношения с Японией, и в 1977 году была отправлена первая пробная партия угля К9. С тех пор страна восходящего солнца стала постоянной покупательницей якутского черного золота. Год 1974. Закончено строительство малого Нерюнгринского карьера, а строительство большого карьера развернулось недалеко от старого. В ходе строительства начались горные работы по вскрыше и добыче угля. Первым знаменательным событием разреза Нерюнгринский стал первый взрыв и поднятие первого ковша с первым кубометром вскрыши горной породы на месте нынешнего разреза. Случилось это 23 февраля 1976 года. Год 1976. Трест «Якутуголь» преобразован в производственное объединение «Якутуголь». В 1977 году, 24 сентября, закладывается первый кубометр бетона в основании будущей обогатительной фабрики «Нерюнгринская». В том же 1977 году, 6 мая, создана автобаза номер 4, родоначальник сегодняшней автобазы технологического автотранспорта, предназначенная для обеспечения перевозок горной массы строящегося разреза Нерюнгринский. Как и город Нерюнгри, автобаза строилась прямо в тайге. Стояли два железнодорожных вагона, которые были и конторой, и диспетчерской. Основой вновь созданного предприятия послужили 34 единицы БелАЗов грузоподъемностью 27 и 40 тонн, а также 33 единицы обслуживающего парка. Коллектив автобазы насчитывал 255 человек. Сейчас это современное предприятие с большим по грузоподъемности во всем мире автопарком. Гигантские автосамосвалы могут перевозить по 220 тонн породы и угля американских, японских и российских фирм. Большое количество вспомогательной техники. В автобазе со дня образования всегда везло на грамотных, талантливых руководителей. За 30 лет сменилось всего 7 директоров, что не так уж и много. Каждый из них внес свою лепту в образование автобазы, что заметно и по сей день. 2007 год стал для коллектива автобазы юбилейным. И с гордостью можно сказать, что за 30 лет перевезено 1 миллиард 481 миллион кубометров вскрыши и 246 миллионов тонн угля. 1978 год. Со станции Угольная отправлен первый железнодорожный состав с углем разреза Нерюнгринский. За свою солидную историю погрузочно-транспортное управление ни разу не подвело угольщиков. Ни разу не был сорван график подачи вагонов. И уже на сегодня перевезено более 250 миллионов тонн грузов. Из них 238 миллионов тонн угля. Год 1981 очень важный для производственного объединения «Якутуголь». Введен в эксплуатацию погрузочно-сортировочный комплекс разреза Нерюнгринский, ныне комплекс по переработке энергетических углей обогатительной фабрики «Нерюнгринская». В августе 1984 года, в канун Дня шахтера, добыта первая тонна коксующихся углей, а в декабре того же года получена первая тонна коксового концентрата. Обогатительная фабрика сдана в эксплуатацию. Тысячи людей, работавших на строительстве фабрики, вписали важную страницу в историю Южно-Якутского угольного комплекса и производственного объединения «Якутуголь». О масштабах строительства фабрики может свидетельствовать такая цифра. Объем промышленных заданий равен 1 миллион 656,9 тысяч квадратных метров. Это была первая в отрасли и одна из крупнейших в мире фабрик, перерабатывающая труднообогащаемые коксующиеся угли. Годовой производственной мощностью 9 миллионов тонн в год по переработке коксующегося угля в
марки К9 и 4 миллионов тонн по переработке энергетического угля. Сегодня обогатительная фабрика Нерюнгринская считается одним из передовых и перспективных предприятий угольной отрасли. Более чем за 20-летний период работы фабрики выпущено и отправлено потребителям 78 миллионов тонн коксового концентрата, 37 миллионов тонн энергетического концентрата и 44 миллионов тонн энергетических углей. В том же 1984 году День шахтера был отпразднован на только что построенном стадионе «Шахтер». «Шахтер» сегодня это спортивно-оздоровительный комплекс с универсальным залом общей площадью 2300 квадратных метров, с комбинированным волейбольным и футбольным полем, плавательный бассейн, тренажерный зал, универсальная гостиница с оздоровительным комплексом, ледовый крытый каток, административным бытовым комплексом. Именно здесь зашла спортивная звезда футзальной команды «Концентрат», ставшей в 2007 году трехкратным чемпионом России и составлявших основной костяк сборной России на проходившем недавно чемпионате мира по футзалу. Спортсмены из 12 стран участвовали в чемпионате, по достоинству оценив спортивно-оздоровительный комплекс «Шахтер». В прошлом году ко Дню шахтера нерюнгринцы получили в подарок от холдинговой компании «Якутуголь» развлекательный центр «Октябрь», в уютном здании которого горожане так любят отдыхать, смотреть кино, играть в боулинг или бильярд, просто общаться с друзьями и близкими в кафе. В юбилейном году 55-летие освоения Южно-Якутского угольного комплекса и 60-летие празднования Дня шахтера жители нашего города с нетерпением ожидают еще более важный функциональный подарок – уникальный крытый стадион на 3000 посадочных мест. Началось строительство чуть больше года назад, 29 июля. На протяжении этого года десятки проектных и строительных организаций и сотни специалистов в рекордно сжатые сроки возводили стадион, который обещает быть самым крупным и современным на всей территории от Западной Сибири до Дальнего Востока. Сметная стоимость строительства объекта по сводному сметному расчету составляет около 800 миллионов рублей. Высота этого архитектурного сооружения составляет 26 метров. Площадь застройки почти 16 тысяч квадратных метров. Площадь кровли составляет более 18 тысяч квадратных метров. Смонтировано 1600 тонн металлоконструкций. Понадобилось 36 вагонов утеплителя. Заказчиком по строительству объекта является холдинговая компания «Якутуголь», генеральным подрядчиком Нерюнгринское ремонтно-строительное управление. В проектировании принимали участие 7 организаций. Генеральный проектировщик – фирма «Уникон» из Кемерово. При работе над проектом особое внимание было уделено безопасности и комфорту зрителей. В строительстве принимает участие 20 предприятий, в том числе филиалы и дочерние предприятия холдинга, а также строительные организации из Омска, Тынды, Алдана, Новосибирска и Хабаровска. Свой вклад внес и студенческий отряд из столицы республики. Уже окончены все основные строительно-монтажные и специальные работы. Выполнена работа по устройству искусственного покрытия футбольного поля на площади 8640 квадратных метров. На стадионе будет также установлено современнейшее 4-стадийное освещение для тренировок, спортивных соревнований разного уровня и телевизионных съемок. Современные технологии укладки полей позволяют в короткие сроки оборудовать спортивные площадки для тенниса, волейбола, баскетбола и других видов спорта. В зимнее время возможна заливка катка. Учитывая тот факт, что стадион – крупнейшее спортивное сооружение на Дальнем Востоке, есть перспектива проведения в Нерюнгри крупнейших футбольных соревнований страны. Стадион станет также и самым большим культурным центром. Без сомнения, это спортивное сооружение не только привлечет к спорту и активному образу жизни многих горожан, но и станет визитной карточкой нашего региона и всей республики Саха-Якутия. 1 января 1988 года считается днем рождения ремонтно-механического завода. Строительство было продиктовано необходимостью ремонтными работами горной техники. В начале 1988 года уже была сдана в эксплуатацию вторая очередь, а в марте следующего года вышел из стен завода первый экскаватор. Сегодня РМЗ отпраздновал свой 25-летний юбилей. На сегодня это единственный завод на Дальнем Востоке, который сохранил свой производственный потенциал, основным направлением которого является капитальный ремонт и восстановление горного оборудования. Завод имеет в своем составе 12 цехов. Имеется литейное, инструментальное производство, цех резнотехнических изделий, ремонт горной техники проводится как в закрытых, так и на открытых площадках. Без завода технологический процесс угледобычи холдинговой компании «Якутуголь» теперь уже невозможен.
Работники РМЗ освоили наладку и сборку новой техники. 2 экскаватора фирмы Komatsu PC-8000 и PC-3000 впервые были собраны в стенах завода, а также новые большегрузные автосамосвалы фирмы Komatsu. Произошла наладка новых бурильных установок фирмы Pitviper. При этом постоянно проводится текущий ремонт разнообразной техники, стоящей на вооружении в Якут-Угле. Угледобывающее производство – одно из самых трудоемких, и забота о здоровье коллектива горняков всегда было основополагающим для руководства компании. Именно этим было продиктовано создание в 1988 году санатория-профилактория «Горизонт», который оснащен самым передовым медицинским оборудованием, где ежегодно проходит медицинскую реабилитацию более 2000 горняков и признан самым лучшим санаторием Республики Якутия. «Горизонт» всегда на летние каникулы отдается детям. Открывается летний лагерь. Руководство компании «Якут-Уголь» не ограничивается оздоровлением коллектива только внутри республики. Открыт санаторий Нерингри на берегу Желтого моря в городе Артеме Приморского края. Каждый год работники холдинга могут поехать отдыхать вместе со своей семьей, оплачивается проезд и путевка на отдых. Так, за год работы компании многие дети горняков побывали в летних лагерях Анапы, Сочи, Геленджика и других здравницах России. Ежегодно более 3000 работников Якут-Угля проходят санаторно-курортное лечение как в собственных, так и в других здравницах России. Затраты на оздоровление трудящихся составляют порядка 60 миллионов рублей. В социальный пакет компании включено оздоровление не только работников, но и членов их семей. Сегодня программа социального развития коллектива холдинговой компании «Якут-Уголь» подразумевает также большое количество корпоративных мероприятий, пропагандирующих здоровый образ жизни. Это традиционные туристические слеты, сплавы по горным рекам, дни здоровья, соревнования по спортивному рыболовству, проведение спартакиады трудовых коллективов и многое другое. Ежегодные затраты компании на пропаганду здорового образа жизни, физкультуры и спорта превышают 70 миллионов рублей. Построена горнолыжная база в Нерингре. И ее преимущество по достоинству оценила сборная России по лыжному спорту, проходившая тренировочные сборы в Нерюнгринском районе. Еще одним важным направлением социальной политики стала поддержка пенсионеров. Люди, отдавшие Якут-Углю лучшие годы жизни, знания и силы, особенно нуждаются в социальной защите со стороны предприятия. В 2004 году заключен долгосрочный договор между холдинговой компанией и негосударственным пенсионным фондом «Алмазная осень» на формирование пенсионных резервов для работников компании, ушедших на заслуженный отдых после 2008 года и далее. Такая пенсионная программа позволит пенсионерам-угольщикам получать дополнительную негосударственную пенсию. Затраты на формирование пенсионного резерва составляют более 140 миллионов рублей в год. Год 1994. Производственное объединение «Якут-Уголь» преобразовано в государственное предприятие «Якут-Уголь». В 1996 году предприятие стало унитарным. В 2000 году государственное унитарное предприятие «Якут-Уголь» подписывает долгосрочные контракты со своими ведущими партнерами стран Азиатско-Тихоокеанского рынка. В 2003 году государственное унитарное предприятие «Якут-Уголь» становится открытым акционерным обществом. В июле того же года становится холдинговой компанией. 2004 год является отправной точкой в перевооружении Якут-Угля. На смену устаревшей технике приходит новая современная, что продолжается и по сей день. Благодаря созданной специальной программе руководством компании «Якут-Уголь» приобретена суперсовременная техника на разрез Нерингринский и автобазу технологического автотранспорта, экскаваторы PC-8000, большегрузные самосвалы БелАЗ и Komatsu, дизель-гидравлический буровой станок Pitviper. Якут-Углю с момента становления всегда везло на талантливых, высокопрофессиональных руководителей. Каждый из них сыграл только свою заметную роль в истории компании. Директором малого угольного разреза Нерингринский был назначен Алексей Евлампьевич Столыпин, ветеран Великой Отечественной войны, легендарный горняк Якут-Угля. Алексей Евлампьевич руководил шахтой Чульманская и одновременно в 1965 году возглавил участок открытых разработок на малом угольном разрезе Нерингринский. Светлая память о первом директоре до сих пор хранится в сердцах нерингринских шахтеров. В 2000 году
открыт мемориальный памятник в его честь. Первым генералом с 1966 по 1972 год был Первенцев Игорь Петрович. Ему на смену с 1972 по 1981 год пришел опытный горняк Юрий Сергеевич Тараскин. Руководил около 7 лет коллективом Якут-Угля кандидат экономических наук, доктор технических наук Ждамиров Виктор Михайлович. В 1988 году управлять производственным объединением «Якут-Уголь» доверили Евгению Филипповичу Сапрыкину, человеку с большим опытом в горном деле. Правопреемником Евгения Филипповича стал Юрий Александрович Захаров, возглавлявший Якут-Уголь до 1992 года. Яркую, весомую страницу вписал Анатолий Васильевич Баулин, руководивший Якут-Углем с 1992 по 1998 год. Сегодня руководит открытым акционерным обществом холдинговой компании «Якут-Уголь» полный кавалер орденов шахтерской славы, кандидат экономических наук, депутат Государственного собрания ЛТУМЭН, генеральный директор Владимир Филиппович Петров. Тот факт, что он прошел путь от токаря до руководителя крупнейшего предприятия России и Республики Саха-Якутия, говорит о высоком профессионализме и требовательности к себе. Подводя итоги деятельности холдинговой компании, за почти 40-летнюю историю можно отметить, что на протяжении всего периода Якут-Уголь успешно справляется с задачей, поставленной руководством республики. Невозможно переоценить влияние открытого акционерного общества холдинговой компании Якут-Уголь на процессы, происходящие в городе Нерюнгри и Якутии. Компания работает на благо всей республики, является градо- и бюджетообразующим предприятием. 40 лет достает богатство из недр и отдает на пользу людям открытое акционерное общество холдинговая компания «Якут-Уголь». 40 лет работает сплоченный коллектив единомышленников. Душою и делами вы красивы, а значит, годы прожиты не зря. Вы заслужили этот миг счастливый. Мы говорим вам с праздником, друзья! Снегов станового хребта, несмотря на капризы природы, нами вскрыта была вечная мерзлота, что скрывала богатство природы. Мы освоили здесь этот северный юг, средь тайги снегов непорочный. Это мы здесь создали и быт, и досуг, и стоим на фундаменте прочном. Это мы здесь создали и быт, и досуг, и стоим на фундаменте прочном. И к лазурному небу взметнулись дома, новый город стоит на отрогах. Величавой красы станового хребта, весь в огнях и широких дорогах. Мы освоили здесь этот северный юг, средь тайги снегов непорочный. Это мы здесь создали и быт, и досуг, и стоим на фундаменте прочном.